Рівно 30 років тому, у червні 1994 року, у нашому місті з'явилась нова традиція хода випускників по центральній вулиці Дружби Народів, а нині незалежності, як все починалось. Десять прошло, И десять пройдет, пусть сбудется все, хотя бы на три нам в жизни весло, пусть вам повезет, а значит не зря Мы начали пить в добрый час. 24 июня состоялся выпускной бал, в котором приняли участие выпускники всех трех школ города Славутича. Бал начался торжественным шествием выпускников в сопровождении духового оркестра Славутич. Затем на центральной площади города выпускники дали клятву Славутичу и возложили цветы к памятнику погибшим при аварии на Чернобыльской АЭС. Официальная часть выпускного бала прошла в киноконцертном комплексе. Я представляю Чернобыльскую станцию. надеюсь, это будет лучшая станция. Мы сделаем все с вашей помощью. 130 человек вновь вливается в наш общий коллектив. Я считаю, что город и станция это одно и то же. Мы сделаем все для того, чтобы наш город был лучшим городом. Уверен, вы победите все. Успехов вам, крепкого здоровья, счастья и всего самого доброго! Здесь же выпускникам были вручены и золотые медали, и почетные грамоты. После чего бал, собственно, и начался. Выпускники клянутся честно служить правому делу Убериченко-Парашина-Музыренко, прославлять их имена во всех местах и местечках СНГ, которые выпускниками будут посещаться. Стараться не вылетать из институтов довольно долгое время, даже вплоть до окончания ОНО. На этом последнее слово заканчивается, так как слезы поступают в горло, а на шею клиентов и для ленты выпускника, которую ко бы обязаны, и к тому же не пропускают слезы, в результате чего могут произойти нежелательные потопы и созвездочивые удушья. Немедленно наберите телефон спасения 911. Изгиб гитары желтой ты обнимаешь нежно, Струна осколком эхо тугую высь, Качнется купол неба большой и звездно-снежный, как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Качнется купол неба, большой звездно-снежный. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Когда уйдем со школьного парада, От звуки не Редактор И вновь назад, и вновь ему с утра, Встречай,